You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Здравствуйте, с вами Дима, и сегодня мы снимаем рождественский выпуск. Поздравляю вас с Новым годом, желаю вам счастья, радости, любви. А никто не... Все же любят посидеть в Майнкрафте перед камином. Вот у меня есть волшебный камин, который можно потушить, ну и зажечь. Блин, все испортил уже я. Ну ладно, надо все восстановить. Мой волшебный дом. Он горит у меня еще. Извините, это я просто технику безопасности не соблюдал. Сейчас я вам покажу, как он у меня устроен. Пусть догорает. И это у меня новый выпуск моих рождественских серий. Ой, серии называются «Механизмы». Все, потушили мы костер. Это не обращайте внимания. А пошлите, теперь я вам покажу, как его строить и что нам понадобится. Давайте построим, ну, на этом берегу. Так, нам понадобится... Кто из чего хочет камин строить? Я строю камин из кирпича. Мне понадобится кирпич. Потом мне понадобится красная пыль, липкий поршень, раздатчик, 2 кнопки. Это если строить выживание. Так, 2 кнопки. Потом повторитель. А хотя повторитель мне не нужен. И еще мне понадобится огненный шар. Давайте. И самое главное, я забыл про адский камень. Начинаем. Так. Тут выкапываем яму. 2 блока в длину и 2 блока в глубину. На дне ставим... На дне этой ямы ставим липкие поршни. На них ставим адский камень. Копаем рядом. Так. Адский камень поставили. Теперь рядом с адским камнем мы ставим кирпич в 3 блока в высоту. Тут мы ставим раздатчики, чтобы они были на адский камень. Так, дальше. Тут мы вырываем. Ну, примерно, чтобы было вокруг этого на 2 блока расстояние. От них на 1 выкапываем яму. 1, 2, 3, 4. 4 блока в длину. Получается 8 блоков. Так. Тут еще выкопаем. А нет. Тут не надо. Тут будет прямое подключение. Теперь подключаем. Нет, не будем. Подключаем мы это все. Тут тоже не выкопаем еще немного. У нас получается 1, 2, 3, 4, 5. 10 блоков надо. Нам понадобится 10 блоков. Подключаем все это к одной цепи. Эту цепь проводим. Ну, кто как хочет. Тут можно поставить. Тут можно поставить блок. Тут тоже стенку такую большую построить. Выстроить для камина. Так, тут проводим цепью. И тут мы ставим кнопку первую. Вот у нас работает тушение. Теперь поджигание. Мы начинаем обустраивать поджигание. Так. Ставим вокруг от раздатчика 4 блока. И в длину еще 1 блок. А, тут еще один. Еще по одному блоку надо. У нас получается в длину 1, 2, 3. О, в ширину. 1, 2, 3, 4, 5, 6 блоков в ширину и 3 блока в длину. Подключаем это все.
Так. И надо спустить эту цепь куда хотите. Ну как хотите. Я делаю для себя. Под себя всегда делаю. Я ее делаю по-другому. Так. Тут ставим блок. И проводим красной пылью цепь. Так. Ну, до сюда проведем. Тут ставим блок, например. И ставим кнопку. Теперь запитываем наши... Запитываем наши раздатчики. И все. Камин работает. Подожгли, затушили. Спасибо вам за просмотр. Смотрите мои фильмы «Механизмы». Всем удачи. Всем пока. Подпишитесь на мой канал. До свидания.